Поясните, пожалуйста, ну, вы же постоянно перебываете там, вы, может быть, имеете наиболее адекватную, наиболее информацию про то, что там происходит. То можете как-то за вашими прогнозами, как дальше развивать эту Я не, не думаю, что мои прогнозы вас обрадуют, если честно. Я думаю, что это на многие месяцы, а вообще сама проблема на многие годы. Потому что и там уже идет неуправляемая цепная реакция, туда полезли люди с Кавказа. И какое-то время займет сейчас фактически переформатирование, создание армии нового типа с более короткими командами, с большей инициативой, которая отдается командирам непосредственно, с лучшим планированием, лучшей координацией. Потом начнем побеждать потихонечку. Естественно, масса еще нам предстоит разочарования, но я думаю, что это, это затянется как минимум на несколько месяцев. Сейчас, смотрите, государственная граница прозрачна фактически во многих местах. Раз. По всей Луганской и Донецкой области существуют лагеря подготовки наемников. То есть на каждом от 300 до 400 человек. Когда еще неделю назад все думали, что вот перед выборами а, сепаратисты уже затухли, это просто готовились отряды. И сейчас, если вы помните вчерашний день, а, заменяют нерешительных решительными, то есть фактически что чисто наемники, чисто а, Чечня номер два начинается. Как только начнутся жертвы среди чеченцев, начнется кровная месть. То есть мы еще увидим и цены за головы, увидим еще и украденные семьи, и уровень сверсты и прочее. Но вы знаете, если Украина через это все пройдет достойно, то есть шанс действительно построить нормальное современное государство и выйти, ну, это не самоцель, конечно, но выйти в лидеры современного мира. Все есть для этого. Нужно просто очнуться и, и это сделать. То да. есть... Да. Важко чути такі прогнози, насправді, але ми маємо насправді реально просто оцінювати те, що відбувається, і чути краще краще чути щось наближене до реальності, ніж жити е вигадками.